Мы собрали эту пресс-конференцию прежде всего для того, чтобы исключить всякие инсинуации, которые в последнее время были в прессе, в медиапространстве, в Фейсбуке и в других так сказать, средствах массовой информации по поводу того, что мы каким-то образом некорректно повели себя в отношении авторского права и в отношении творческого человека, известного художника. Я хотел бы продемонстрировать документ, который, договор, лицензионный договор, который был заключен в день регистрации партии Украинское объединение патриотов. Акт приема передачи был подписан сегодня и именно в день пресс-конференции для того, чтобы, так сказать, опять же, каким-то ну, исключить различные, в на эту тему ситуации и тех людей, которые, в общем-то, пытаются раздуть из этого какой-то неприятный конфликт.